Всем-всем доброго вечера. Доброго. Милуська уже смотрит, куда бы ей спрятаться. Под одеялко, да? Ой, все бегут. Фигусенька пришла. А Фиюшечка тут рядышком, да? Ножки так меня, говорит. Что, все, спать будем, да, собираться спать? О, Донька меня облизывает. Донечка, я буду самый-самый чистый на ночь глядя, да? Как без ночных умываний. А тут шейхуня меня вылизывает, да? Вылизывает такой лизун, пацан. Пацан лизун. Очень ласковая собака, очень ласковая, да. Такой. И гладится тоже, скажи. Я тебя поцеловала, ты меня теперь гладишь. Да. Фиюська у нас пришла. То есть аж уложится уютное местечко, да? Выберет себе. Ой, тети, в смоле извозюкалась. Ой, те батюшки мои. Придется оттирать. Смоляная девочка такая, да? Все, все. Ой, а ты кругами ходишь. Место себе выбрать не можешь. Глазоньки-то уже спят. Все, спит на ходу ребенок. Где-то у нас лялище еще ходит. Где у нас лялище ходит? Вот оно. Сразу же лялище пришло. Большое лялище. Да? Скажи, я... Да, большая, скажи, я большая, добрая, теплая. Давай, подсажу тебя. А то пузеку наела, скажи, неохота прыгать. Мне, скажи, лениво, да? Лениво прыгать, особенно на ночь глядя. Скажи, когда я такая сонная вся. Что, пожелаешь, большой друг и маленький дружочек, две подружечки, спокойной ночки всем, да? И сладких-сладких снов, чтобы обязательно всем приснилось что-нибудь хорошее. А тут горный козочкин. Тут будешь наверху спать. Тут лучше, да? Скажи, меньше. Народу хотела сказать. Скажи, меньше псов придет. Так, вот, вот такое хорошее место. Ну вот, на этом и прощаемся. Всем приятных снов и самой-самой доброй ночи.